Арестуй его, Горки! Оу, зеленый прискакает. Он опять за свое! Ну и гадость. Шо? До открытия охоты еще 3 дня. Что олень делает у тебя на капоте? Ой, а я виноват. Он ведь прямо перед моей машиной выскочил. Лох! Где? На автостраде? Ну, типа. Гол! I'm really gonna enjoy this.